Мої. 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 Мої чотири хвилини. Вітаю! З вами Лілія Олексійенко і це проект Мої чотири хвилини. Сьогодні Микита Галич розповість нам історію своїх драматичних стосунків з музикою. Музикальну школу я прийшов благодаря своєму другу, який туди ходив уже рік. Це було во втором класі. Мені хотілося... ну, общаться с ним почаще, и поэтому я решил тоже ходить в музыкальную школу. Он играл на саксофоне, я в итоге стал играть на трубе. На трубе я стал играть просто потому, что так получилось. В этой музыкальной школе был упор на джазовую музыку, а в джазовой музыке труба – это один из главных инструментов. По поводу фортепиано, ну, вообще все музыканты, на чем бы они ни играли, они играют также на фортепиано, даже барабанщики. Так что на фортепиано я тоже играл, впрочем, мне это совершенно не нравилось. Музыкальная школа мне не нравилась. Я ходил туда просто потому, что туда ходил мой друг. Конечно, было определенное время, когда мне это начало нравиться. У меня неплохо получалось, я даже занимал какие-то места на районных конкурсах, но в один момент мне это просто стало неинтересно, и ну, я перестал заниматься нормально. Музыка мне тоже не нравилась, и наверное, это одна из тех причин, по которым мне не нравилось занятие музыкой. Я тогда ничего не слушал, я смотрел на музыку исключительно как на фон, и уж тем более я не думал, что с музыкой будет каким-либо образом связана моя жизнь. С тех пор я начал интересоваться музыкой, мне это стало интересно, я стал записывать что-то сам. Естественно, было уже поздно, когда я начал интересоваться музыкой, музыкальная школа уже закончилась. Закончил я ее абы как, но мне это помогло в итоге. Музыкальная школа мне помогла как минимум тем, что я смог поступить туда, куда хотел. Во-вторых, определенные знания, определенные умения, которые мне дали в музыкальной школе, оказались мне весьма полезными и в группе, в которой я играл какое-то время. И в целом, когда я начал записывать что-то сам, это очень мне помогло. Поступил я в институт Карпенко-Карова на звукорежиссера, поступила из уда, потому что мне в один момент понравилось заниматься музыкой и заниматься и даже не столько